Всем здравствуйте! Приветули, мирабашечки! Снова рады вас приветствовать на канале Лена Ваня. Это видео я решила снять, потому что очень много сейчас поступает вопросов, плюс некоторые зрители, увидев меня, поделились своими историями, так сказать, письмами счастья от налоговой инспекции. И в этом видео я расскажу, на что стоит обратить внимание, когда вы покупаете квартиру, продаете квартиру. Это все связано именно с налоговой инспекцией. Видео основано только на личном опыте. Я расскажу о нашем опыте продажи квартиры, какой налог мы заплатили и как узнать этот налог заранее, чтобы вы учитывали его при продаже квартиры. Ну и также расскажу об опыте наших зрителей, которые купили квартиры в прошлом году, и так называемые письма счастья от налоговой пришли им в этом году. Почему я решила сейчас это видео все-таки снять? Потому что сейчас появляется большая активность. Многие начали задавать мне вопросы по недвижимости. Даже вот такой комментарий в одном из видео у нас был в прошлом месяце. И женщина пишет: здравствуйте, появилась информация, что налоговая стала сравнивать стоимость в ТАПУ и реальную стоимость, высчитывая ее по банковским переводам и от сделок. И стали рассылать письма счастья со штрафами. Так что все эти вопросы я обсужу и расскажу в этом видео. Итак, первая часть будет интересна тем, кто собирается продать квартиру в Турции. Если вы владеете квартирой в Турции менее 5 лет, то нужно платить налог на прибыль с продажи этой квартиры. Этот налог высчитывается по цене в ТАПУ. То есть, допустим, вы в 21-м, рассказывая на нашем примере, да, в 21-22 году купили квартиру, у вас в ТАПУ было указано, к примеру, 180 тысяч лир. И когда мы продавали квартиру, то в ТАПУ уже была указана другая сумма в лирах. Так как мы продавали квартиру турецким гражданам, они брали ипотеку под эту квартиру. Естественно, был официальный банковский перевод, им должны были оформить ипотеку на эту сумму. И у нас в ТАПУ в продаже была указана сумма, которую они брали ипотеку. Да? То есть разница у нас, так как на момент покупки в 2022 году и уже когда мы год назад продавали, была значительная по сумме в лирах разница в ТАПУ. Мы это знали, и мы заранее просчитали налог, который мы заплатим потом с продажи квартиры. Мы просчитали налог. Кстати, это очень легко сделать. Какой налог вы заплатите после того, как продадите вашу квартиру. Оставлю ссылку в описании к видео. Вообще под всеми нашими видео всегда есть ссылки, для того, чтобы вы не спрашивали в комментариях. Сначала читайте описание. И перейдя по этой ссылке, вы легко можете вычесть налог, который вы заплатите в случае продажи квартиры, если квартира находится в собственности менее 5 лет. То есть, если вы продаете квартиру, я уже озвучила, да, будете платить налог. В нашем случае в прошлом году разница вот этой суммы в ТАПУ и налог, который мы заплатили, составил где-то 300 евро. Но еще раз говорю, что это наш личный опыт. Не надо мне потом писать в комментариях, что вы врете и так далее. Я всегда основываюсь только на цифрах личных, да, это как средняя температура по больнице. В нашем случае мы заплатили налог где-то 300 евро. Следующий момент — это, конечно, то, что вы все знаете. В 2026 году ввелись новые правила. Налоговая видит, ну как не новые правила, но сейчас более жесткий контроль. Налоговая видит переводы, и оплачиваете банковским переводом вашу квартиру, покупку, допустим, на счет застройщика или продавца. Проходит эта крупная сумма, а в ТАПУ указана сумма значительно меньше, чем был банковский перевод, да, и чем средняя, в принципе, среднестатистическая стоимость квартиры в том районе, где вы покупаете. То вот это первый из случаев, который рассказал мне наш зритель. Естественно, никто не хочет сниматься на камеру, поэтому мне рассказывают информацию, а я уже делюсь с вами.
Один из наших зрителей, он купил квартиру в прошлом году. А, По цифрам я не скажу, не знаю, какая была стоимость в ТАПУ, но, очевидно, она была занижена, потому что в этом году ему пришло, как мы называем, да, письма счастья из налоговой. Смысл письма был в том, что ему предъявили штраф и пересчет налога. Когда продается квартира, то 4% от стоимости в ТАПУ мы платим государству. И в его случае он заплатил штраф плюс разницу в этом налоге, да, 1600 евро. Получилась общая сумма, так как когда он покупал, там указали заниженную сумму в ТАПУ. И вот ему в этом году пришло такое письмо счастья от налоговой, и пришлось заниматься этими вопросами, ездить в налоговую и все решать на месте. И, естественно, оплачивать этот штраф. В его случае он составил 1600 евро. И другой случай, который также рассказала нам наша зрительница. В прошлом году она тоже купила квартиру. Эта квартира была не в новострое, это была вторичка. Ну и в этом году, естественно, вы знаете, что когда вы покупаете квартиру, год, в который вы купили квартиру, налоги оплачивать не надо. То есть если вы в 26 году покупаете квартиру, то в 26 году вы не платите налог на недвижимость в 26 году. А в 27 году вы уже будете платить налог на недвижимость. То есть те, кто купил в 25 году, в 26 году они уже оплачивают налог на недвижимость. Налог на недвижимость по сравнению с прошлым годом мы уже показывали, вырос в 1,5-2 раза, везде по-разному. Женщина писала мне комментарии: вы врете, у меня там в 2,5 раза повысилась стоимость. Мы всегда говорим о нашем опыте, и у нас, например, на одной квартире повысилась в 1,5 раза стоимость, а на второй квартире в 2 раза стоимость в лирах повысилась именно налог. То есть это все частные случаи, я не знаю, как рассчитывается, но у всех разные ситуации, разные стоимости в ТАПУ, разные дома, СИТЭ и так далее. Это женщина, которая купила квартиру в 25 году. То есть в 25-м она не платила налог, и в 26-м году она пошла для того, чтобы оплатить налог на недвижимость. И ей сказали, что из-за того, что у вас, то есть при покупке квартиры, вы как-то не уведомили Беледье о том, что вы стали владельцем этой квартиры, и начислили ей штраф в районе 2600 лир. Она заплатила как бы и налог, и вот этот штраф, что она не уведомила город о том, что она купила квартиру, то есть стала владельцем квартиры. Обычно этими моментами занимается агентство, у которого вы покупаете квартиру. Оно должно оформить все документы, и это надо уточнять. Ну и следующая тема касается тех, кто ищет квартиры на покупку. Все мы ищем квартиру подешевле, да, и сейчас очень часто, это обычная практика, что у инвесторов и у подрядчиков цены на квартиры дешевле, чем у застройщиков. Это нормально, это обычная практика. Самое главное, когда вы покупаете, то есть когда вы ищете квартиру в рассрочку, то рассрочку оформляет чаще всего именно застройщик. Я практически не знаю инвесторов или подрядчиков, которые согласятся на рассрочку. Но здесь даже дело в другом, что когда вы покупаете квартиру у подрядчиков, очень много сейчас хороших есть предложений от подрядчиков. Самое главное, смотрите, чтобы у подрядчика ТАПУ уже было на руках, потому что это тот документ, который подтверждает право собственности. Если ТАПУ еще не оформлено, то здесь уже возникают вопросики. То есть будьте внимательны, будьте осторожны, обращайтесь в проверенное агентство недвижимости, которые знают все нюансы и все подводные камни. Все знаем эту известную поговорку, что бесплатный сыр бывает только в мышеловке. Так что
При всех моментах первое, что главное, следите за стоимостью, которая будет указана в ТАПУ. Если продаете квартиру, проверьте налог, который вы будете платить при продаже квартиры. И третье, если вы покупаете квартиру у подрядчиков, убедитесь, что и у инвесторов, да, бывает часто в домах без искана еще, ну, когда дом как бы закончен, да, ТАПУ оформлено, но искан еще не готов, потому что мне сейчас много поступает таких вопросов. Покупать квартиру в доме без искана есть определенный риск, это уже ваши риски. Ну, в принципе, это все. Задавайте ваши вопросы, что вас еще интересует, какие темы. Возможно, кто-то из вас поделится в комментариях своим опытом с покупкой, продажей квартиры. Всегда включайте голову, думайте сами. Не кидайтесь на слишком низкую цену. Очень низкая цена, которая ниже, чем на рынке, должна вас насторожить. С вами были ваши Лена, Ваня. Всем удачи, до встречи, пока-пока.